Я його не дуже люблю, це платьечко. Не люблю за этих крылышек. Я не люблю такі криля. Оце фонарики, крылышки. Так іноді купую, бо я не знаю чого. Ну іноді щось, я не знаю. Ну, Мені не подобається. Вона ну, якесь папське. Іли то фонарики люблять. Я взагалі не розумію. Папа. Наверное, то, что в детстве вот, мамка постоянно... чисто мода была такая детячие фонарики, вот эти крылышки. А мамка шила платьечко нам всегда с крылышками вот этими. И цифон... Ну, я не знаю. Короче, оно мне не нравится. Чи спротивилось с детства. то, что оно выглядит в натуре по-бабски. Не знаю. Ну, а что оно выглядит по-бабски? Наверное, потому что баба... Не, не знаю. Не нравится. Good morning. Good morning. Can a hundred, can a minute? My wife will have the French toast combo number two. Mm -hmm. How do you want your eggs? Scrambled. With hash browns or chunky potatoes? Hash browns. Mm -hmm. Scrambled food. Scramble with hash browns, chunky potatoes, or tanky? Hash browns. A pink calaboo. Thank you. Сахар. Візьму сахара заміни. Оце тут зараз як на завтракалося. У мене вечері не буде. Бо я тут вічно як наїмся, так що я потім не хочу. Я пенч, то картошку жарену і два яїчка жарені. Ты не лопнешь, а ты налей и а отойди. Кофе и апельсиновый сок. Вот это очень сладкое. Одного пакетика. Ну, прям, что это за заминки, не знаю. Химия, химоза, химоза. <мешит> <мешит> Девушки. С, с мякотью, апельсинки плавают Натурально Короче, Стивен за ключ, да? А вот это что такое красивое а, Детский okay. Такая картошка И яичко. Вот они хватает хватают Мне это классно пожарят, такими вермишельками. Но самое главное, что я сюда приперлась вообще, по идее, что я согласилась сюда ехать, это ради вот этой штуки. Это френч тост. Вин тут самый добрый, какие эти фигила. Ну, по сути, это гренки. Но они такие вкусные. И очень замочивают их я не знаю в чем что ну такое ароматное как, не знаю как паска как гущенка а они поливают это С соленым маслом я не знаю ну, блюберри хилс <coughs> в блюберри хилс самое вкусное в тосты Там кушают, а тут сувенирная лавка. такая вся, ну, не вся, бля. такая церковная тема, потому что люди после церкви идут сюда, сюда приводят кушать. Ну, в это заведение. А, сумочки, гляньте. Гляньте, вонашки, гляньте. Прикольно. Ой, скоро с день рождения. Чего ты кричишь? Монтана Вест. Это прикольненько. У меня они такие тяжелые, а что они такие тяжелые?